Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми розпочинаємо наш сімейний тележурнал Світ родини. І сьогодні до вашої уваги нові цікаві сторінки, які стосуються безпосередньо вас і вашого родинного життя. Тож весь тиждень ми невтомно працювали, щоб знайти відповіді на питання, котрі безсумнівно так чи інакше стосуються кожного з нас. Тож, увага на екрани. Сьогодні в програмі дивіться. У сюжеті Віртуальна реальність ви дізнаєтесь, для чого сучасній людині необхіден комп'ютер, це користь чи марна трата часу. Малеча випереджує дорослих. Знанням комп'ютеризації навчають вже з дошкільного віку. Як саме це застосовується на практиці вихователями та яку користь для малюків дошкільного віку несуть комунікаційні технології? Дивіться у сюжеті комп'ютер очима дітей. Плюси і мінуси комп'ютерного світу для дорослих та дітей. З якого віку дитині можна вивчати комп'ютеризацію, що це їй дає і чи потрібні взагалі в дошкільному віці такі знання. На ці та інші питання дасть відповіді досвідчений психолог Неля Логовіцька. На минулому тижні ще в морози ми завітали до комп'ютерного клубу, щоб з'ясувати, як же свій вільний час проводять донеччани. Виявилось, дійсно, деяка маса людей у таку погоду намагається скоротати свій вільний час саме за комп'ютером і не вдома, а у спеціалізованому комп'ютерному клубі, де не вимушена обстановка, і ніхто нікому не заважає. Клуб дозволено відвідувати вже з восьмирічного віку. Проте дивно, більшість людей, яких ми там побачили, були вже зовсім не діти і навіть не підлітки, а дорослі чоловіки бавились в дитячі ігри. Парадокс, та й годі. Тож, жінки, вам на замітку, якщо ваш чоловік десь довго затримується, майте на увазі, одним із цих місць може бути саме комп'ютерний клуб. Але мова піде зовсім про інше. Сьогодні сучасна комп'ютеризація заполонила весь простір, і ми вже більше спілкуємось не реально, а віртуально. Чи дійсно це так? Та яку руль відіграють комп'ютери в нашому житті? Навіщо маленьким дітям вже? П'ятирічному віці потрібні ці знання. Що вони їм дають? І взагалі, потрібен нам комп'ютер сьогодні, чи це просто марна трата часу? Про все це дивіться далі. Сьогодні для кожного з нас комп'ютер займає ніяк не як не останнє місце в житті. Тож щоб точно відповісти на питання, яку роль відіграє комп'ютер в сучасному світі і для чого він взагалі потрібен, ми вирішили провести соціальне опитування і спитати про це самих перехожих. Плюс в тому, що зараз будь-яку інформацію, будь-які новини можна посмотрети в інтернеті. В принципі, не виходячи з дому, можна заказати і покушати із інтернету, покупати ту ж електроніку в інтернеті можна. По-моему, сейчас уже без компьютера просто никуда. Интернет, который независимо связан с компьютером, это одновременно и плюс, и минус, потому что это всемирная сеть как нужной информации, так и мусора. Например, самое основное, если мы сейчас ищем э, поиск работы, то, конечно же, мы не ищем уже в газетах, мы уже не спрашиваем у знакомых, а, конечно же, обращаемся в первую очередь к компьютеру, то есть к интернету. Плюс доступ к любой информации. Уже гораздо проще получить любую нужную информацию. Конечно, вредят. Но ну, я считаю, во-первых, на зрение, во-вторых, на нервную систему не действует. Он mm -hmm. ну, все время за компьютером человек. Mm -hmm. это, это и неграмотному, понятно. Mm -hmm. Не пользуюсь, нет. Mm -hmm. не и телевизор стараюсь меньше смотреть. Я думаю, нужны, так как они дают более обширную информацию во, во всех областях, наверное, во всех сферах. Вот я даже, допустим... Хочу узнати інформацію все одно в інтернеті узнаю її в повному об'ємі. Звичайно, комп'ютери найбільше привертають увагу дітей. Проте в спеціалізованому клубі, до якого ми завітали сьогодні, можна спостерігати зовсім інше. дітей зовсім мало, переважно зрілі чоловіки, котрі грають в ігри. Трохи дивно, але спробуємо це зрозуміти через призму дитячого розуму. Так, наприклад, тихон прийшов до клубу, бо його тут цікавлять переважно комп'ютерні ігри. Хлопець звик застосовувати комп'ютеризацію в різних напрямках, як для відпочинку, так і в навчанні. За цей час вже добре розуміє, який вплив має комп'ютер на людину. Дійсно забирає дуже багато времени. Ну, Садишся за нього і тяжело уже встати. Скажи, а що вот тобі більше всього інтересного ділять на комп'ютері? Ну... заходить в разные социальные сети и играть. Вот. А тихо скажи, а как вот ты считаешь, что скольки вот лет ну вот, детей можно начинать приучать в компьютер, вот на твой взгляд? Приучать, ну, десяти 10, потому что с 8 они очень привязчивы. Ну, привязываются ко всему. А вот сколько времени в день ты уделяешь компьютеру обычно? Ой, да, ну, получается, часа три не больше. Mm -hmm. Это плюс э, то, что У мене домашнє завдання. і часто говорять: ну зділать там шото в інтернет, зайти за чим то у віртуальному світі людина з одного боку переживає необхідні їй гострі емоції, а з іншого, що важливо, переживає відчуття фізичної безпеки. І в той же час дитина входить у віртуальний світ не пасивним глядачем. Там вона головний учасник, більш того, могутній творець. Один рух руки і збудовано міста. Або навпаки, знищено ціле військо. Ось переваги віртуального світу перед реальним. Скажімо так, 50 на 50. І плюси. Ну, мінуси, тому що це какби бы, затягує. Тобто, якщо брати дошкільний возраст, то це і прогулювання школи, так і все, що угодно. І це може відразитися на оцінках, і на атестатах і так далі. А плюси і плюси, то, що розвиває, Скажем, удобно Если ігри, стратегії, то логічне і так далі, так далі, тому подобне. По-разному і в робочих целях, і спілкування, То тобто, друзі у мене живуть в Архангельській, та саме общають по соціальним сітям і так далі. Адміністратор комп'ютерного клубу зазначає, що в день бажаючих позайматися за комп'ютером може бути від 100 до 300 чоловік. Юрій говорить, що більше звичайно дорослих, але часто приходять і діти зовсім малого віку. Мы стараемся детей не пускать сюда без взрослых. Вот. Иногда приходят с детьми довольно маленького возраста, лет 5-6, вот, оставляют их играть. У нас есть игровые приставки, родители садятся рядом с ними, играют. Ну, лет 6-7 уже дети есть у нас. А вот чем интересуются дети? Дети игрушками, просто игрушками. В интернете я детей не вижу. В основном играют. Стреляют, берутся, футбол. Все как всегда. Минусы компьютера в том, что они как бы одновременно экономия время, очень много его занимают, так как сейчас очень много мусора в интернете, и люди перестали думать своими мозгами, очень много навязанной информации в интернете. Это самый главный минус, то, что очень сложно выявить в интернете, правда написано или нет. И це дійсно так. Компьютер незнания нам необхідні. Треба лише навчитися ними правильно користуватися і пам'ятати, Що дітям це також потрібно, але в певній мірі. Наприклад, малювати можна і звичайними фарбами на аркуші паперу, а не в спеціальній комп'ютерній програмі. Тобто, комп'ютер повинен допомагати, а не замінювати собою все і всюди. Пам'ятайте про це. Так сталося, що в наш час майже вся робота побудована або якимось чином пов'язана з комп'ютерною технікою. І так чи інакше кожному з нас потрібно мати, хоч якісь знання, щоб бути в колективі, не останнім, як говорять, не пасти задніх, а намагатись зайняти більш пріоритетне місце, поміж інших, та піднятися вище по кар'єрних сходинках. Тому знання комп'ютерів нам дійсно необхідні. Але з якого віку їх необхідно прививати? На це питання ми знайшли відповідь в одному з дитячих садків міста Донецька, де в вихованні дошкільнят використовується комп'ютерна техніка. Більш детальніше про це дивіться в нашому наступному сюжеті. Дошкільники комп'ютер саме таку назву має заняття, яке проводиться в дошкільному навчальному закладі номер 319 Використання інформаційно-комунікаційних технологій, виховання дітей дійсно стало необхідним в наш час, адже вже з перших класів для учнів в освіту введені уроки інформатики. Тож маля семирічного віку зрозуміло, що повинна мати вже хоч якісь навики в користуванні персонального комп'ютером, щоб бути на рівні з іншими і не відставати в учбовому процесі. Проте це зовсім не значить, що малятів вдома можна дозволяти бавитися з технічним пристроєм до схочу. Це буде неправильно та й принесе більше шкоди, аніж користі. Але якщо спеціаліст буде контролювати цей процес, якось, наприклад, в дошкільному закладі, тоді ваша дитина не лише буде знати всі правила поведінки з технікою, а й сама контролюватиме час перебування за нею. З того моменту, коли ребенок попал в крану монітора, проходить дискусія, он или полезен. Ну, здесь нужно найти золотую середину. Чтобы ее найти, нужно соблюдать такие требования, как санитарные, гигиенические нормы. Сюда входит освещенность правильное помещение, в котором проводится занятие. Это правильная подборка мебели, техники. Также обязательно очень важно подбирать программы в соответствии с возрастными нормами. И тогда компьютер, конечно же, принесет пользу. Главное соблюдать ну, все эти требования. Заняття дошкільники комп'ютер проводиться в дитячому садочку один раз на тиждень, кількістю від 15 до 20 хвилин, вісім з яких маля виконує завдання за комп'ютером. Погодьтеся, це не так вже багато і зовсім не нашкодить дитині. Так занятия побудованы на выполнении заданий игрового характера, где дитина розвивається розумово. Задання Задания ориентированы на развитие познавательных процессов. Здесь формируются у детей такие, как бы, навыки, как самостоятельность, инициативность. Они проявляют творчество, любознательность, усидчивость. В пятилетнем возрасте мы уже с детьми изучаем такие элементарную компьютерную грамотность. Они уже учатся применять такие термины как мышка, рабочий стол, курсор, пробел, ну, вот такие самые-самые главные азы. Кроссворды также мы составляем, они идет подготовка к школе, дети составляют, отгадывают слова, составляют слоги, ну, получаются слова. Психологи проводили такие исследования, что дети, которые занимались за компьютером, но занимались именно в детских садах, не просто дома, да, когда дети занимались за компьютерами, они были больше подготовлены к школе. Мы тут занимались мы занимаемся на компьютерах, пишем кроссворды. Там нужно правила соблюдать. Нужно знать расстояние от глаз. Нужно, чтобы протянуть руки так, чтобы они не сгибались. Мы играем в игры. Мы, мы учимся тут. Мы тут смотрим мультики, фильмы. Нужно ровно сидеть за компьютером, и, и мышку на, нужно трогать чистыми, сухими руками. Ну вот есть здесь кроссфорды, есть найди лишнее. Ну, если долго сидишь, то вредно, и если там немножко, то полезно. Надо с чистыми руками садиться за компьютер. Клавишу нажимать, нажимать мягко сидеть ровно. Это обучающая роль, конечно же, потому что ребенок в игре очень хорошо обучается. Игра для ребенка это самое важное. А здесь мы можем компьютеры использовать как раз для обучения. Детям интересно и соответственно, если подобрать правильно программы в соответствии с возрастными нормами, то компьютер, конечно же очень сыграет такую важную роль в обучении ребенка. Після того, як діти позаймалися за комп'ютером, вони відправляються до кімнати релаксації і вже тут в повній мірі відпочивають. Це й гімнастика для рук та очей, а також повна емоційна розрядка. Это комната релаксации, это самая любимая комната детей. Все дети очень любят эту комнату. Вы видели, у нас там есть горка, сухой бассейн. Там дети эмоционально разгружаются, раскрепощаются, расслабляются. Мы выполняем там после занятий за компьютером, мы выполняем гимнастику для глаз, пальчиковые игры, комплексы упражнений для снятия мышц спины, шеи. Звичайно, комп'ютер має свої мінуси, як і телефон або телевізор. Тому не думайте, що ми вам нав'язуємо свою думку про те. Пам'ятайте, якщо з розумом підходити до будь-якої техніки, вона обов'язково буде вам в користь. Тож успіхів вам. Напевно, сьогодні сучасні батьки часто чують від своїх малят прохання такого характеру. Матусю, будь ласка, купи мені планшет, телефон або мені дуже потрібен комп'ютер. Він мені просто необхіден в моєму житті. І батьки зацікавленістю в очах на свого малюка одразу ж виконують прохання і навіть не замислюються над тим, чи дійсно п'ятирічній донечці це необхідно, чи буде це їй в користі, чи не нашкодить її розвитку. Щоб отримати відповіді на ці питання, ми вирішили їх поставити психологу. Тож сьогодні в гостях сімейного тележурналу Світ родини психолог Неля Логовітька. Дивіться прямо зараз. Не воно добрий день. Здравствуйте. Нина. Я рада привітати вас в нашій студії. Як я вже говорила, тема наш сьогоднішній ета комп'ютери в житті рібенка, благо і опасності. Поэтому давайте начнем с общего. Вот. Как вы считаете вообще, компьютеры сегодня для каждого человека какое место занимают в жизни? Да, действительно, компьютеры сегодня очень стремительно внедрились в жизнь каждого человека, и это неотъемлемая часть современного человека. Сегодня мы можем прослеживать, что взаимодействие с компьютером не только на работе, дома, но и также в общественном транспорте, даже в самолете. Даже десятидневный отдых человек не может представить себе без экрана. Вот насколько они сегодня действительно важны, то есть их плюсы, минусы, что они дают людям, как вы считаете? Однозначно ответить на этот вопрос, чего больше, плюсов или минусов, естественно, невозможно, поэтому есть и плюсы, и есть минусы. Плюсы в том, что это развивающий, многоразвивающий программ, как для детей, так и для взрослых обучающих, что сейчас полностью осуществлена компьютеризация каждого предприятия. Также есть и минусы, если это длительное пребывание перед монитором, потому что длительное просиживание перед монитором, оно негативно оказывает воздействие как на физическое, так и на психическое здоровье каждого человека, в том числе у ребенка. Многие родители сейчас отказались от телевидения и перешли на интернет-ресурс. Поэтому даже самые маленькие наши детки, это уже начиная с двухлетнего возраста, они очень ориентированы в функциях, так сказать, виртуального мира. Вот вообще, с какого возраста можно разрешать детям вот заниматься за компьютером? Ну, как я уже сказала выше, что... Это не только компьютер, да, это экран, это телефоны, это планшеты, компьютеры и телевизор. То есть путь к экрану, именно к экрану только начинается с двухлетнего возраста, не раньше, потому что можно видеть малышей, когда родители им в коляску бросают уже телефоны, чтобы ребенок не отвлекал. То есть вот именно путь к экрану начинается не ранее, с двух лет, а и, но если больше статистически обратиться, то... Доступность компьютерных игр – это не ранее пятилетнего возраста. Так считают специалисты. Хотя, конечно, игровая индустрия предполагает, что не менее 40% развивающих игр рассчитаны на менее младший возраст, то есть трех лет. Получается, если ребенок уже в четырехлетнем возрасте просит у родителей телефон, планшет, либо, либо же садится просто играть за компьютер mm. в игры, это уже дозволено? Но опять же здесь дозволенностью невозможно, если уже родители приняли решение в пользу просьбы ребенка, значит здесь важно родителям определить, сколько по времени будет проводить ребенок, и именно в какие игры будет играть их ребенок, потому что знакомство с компьютером должно начинаться именно с игр, которые будут демонстрировать добро и веселые такие игры. И опять же, кратковременно, это не более 10-15 минут, чтобы ребенок знал, заканчивается игра, и ребенок спокойно выходит из-за компьютера. Ежедневно так можно? Нет, конечно же, не ежедневно. Это все зависит, опять же, от возраста ребенка. Если это возраст от 3 до 5 лет, то это не более трех раз в неделю с 15-минутным пребыванием за компьютером. Если это с 5 лет, то это можно полчаса. Но опять же, есть, чтобы было польза развивающая, то эти полчаса нужно разделить хотя бы на по 15 минут, чтобы был перерыв. Потому что когда ребенок воспринимает окружающую среду, он смотрит на предметы вблизи или вдали. И так не страдает зрение. Когда ребенок длительно пребывает перед монитором, вы знаете, что это вот синдром сухого глаза. Моргает ребенок намного меньше. Это опять негативное воздействие на здоровье ребенка. Вот когда ребенок садится за компьютер, у него задействованы руки в первую очередь, угу. глаза, да, осанка, спина. Угу. То есть что касается моторики рук, что вы можете по поводу этого сказать? Дух. Как здесь будет процесс происходить, развитие либо же чего-то другого? Но развитие, безусловно, будет, но только не на том уровне, как это предполагают родители, что это действительно развитие моторики. Но я начну немножечко с общего развития. То есть, как ребенок сидит, это вот опять же правило. Правило прямого угла. Ровная спина, колени и руки. То есть должно быть три прямых угла. По поводу моторики рук я еще хотела сказать. Возвращаемся. Потому что вот многие дети сидят, рисуют в тех же программах в, интерн mm -hmm. в интернете, в компьютере, занимаются там рисованием а не на обычных листах карандашами либо же красками. То есть mm -hmm. здесь имеются ли минусы какие-то все же? Здесь имеются единственные. То есть первая игра, которую вот как мы взяли возраст 4-летнего ребенка, это может быть игра действительно рисования да, или узнавание какой-то буквы или убрать какой-то лишний предмет. Да. Но именно того нажима это будет развитие моторики, которая необходима для нажимания клавиши только и всего лишь. А ребенку необходимо развить другой, э, другие навыки. Это моторика, где должны быть задействованы первые три пальчика. То есть это может быть игра с бусинками, игра с мозаикой, игра с песком, игра с крупами. Лепка шарика, потому что должна быть задействована и ладонь. Или лепка с соленым тестом детям очень нравится. То есть есть другие более эффективные методы развития мелкой моторики. Также вышивание, рисование. Но ребенок должен освоить еще навык пинцет захвата то есть три вот этих ведущих пальчика а на мониторе этого достичь невозможно потому что минимальный нажим только нажим на клавиши то есть компьютер не должен заменять все ребенку, нет правильно? нет абсолютно У него должны быть допустим для изучения букв те же кубики те же карандаши и краски, Абсолютно. чтобы он мог сам рисовать, да. а не только мышкой в компьютере. И и песок, то есть он должен вот так и уметь ее рассыпать, он должен чувствовать, потому что ребенок познает окружающий мир через, воспринимает органы зрения, вкус, обоняние и также тактильные ощущения. Вот если говорить с научной да, стороны, с вашей точки зрения, чем же все-таки привлекают детей, также взрослых, компьютеры? Вот, mm -hmm. Возможно, игры те же. Угу. Ну, здесь можно сказать, что э, как вред, так и польза действительно это в и увлекает детей больше те действия, которые происходят на мониторе. Это такой вот придуманный, красивый, красочный, нереальный мир, где все происходит по каким-то условностям. И там, где ребенок может чувствовать себя победителем, то, что он может не ощутить в реальной, в реальной жизни. Если даже он ошибается, он может возвратиться, перезагрузить эту игру или перейти на другой уровень. А если в реальной, в реальной жизни сталкивается ребенок, подросток или тот же взрослый с какими-то ошибками, иногда это приводит к заниженной самооценке или негативному отношению даже с окружающим. Поэтому только те действия, которые происходят на мониторе, они так увлекают и детей и даже взрослых. Но игры у нас существуют различного характера. Да, вот. Вот, и также персонажи в них существуют разные, угу. которые совсем не существуют в нашем мире, да, выдуманные угу. все. Как они могут как-то влиять вот на подсознание ребенка, человека вообще в негативном плане? Опять же, все зависит, насколько компьютеризирована жизнь ребенка. Если это происходит не более получаса, ребенок увлекается какой-то игрой, и он абсолютно разделяет виртуальную жизнь и реальную, абсолютно не абстрагирует то, что происходит в игре и в реальной жизни, то здесь может никакого негативного влияния на психику ребенка не оказывать. А если действительно ребенок просиживает целыми днями бесконтрольно, то это, естественно, нарушается и изменяется состояние ребенка, не только физическое, но и психическое. Могут появиться как агрессивность, так и возбудимость ребенка. Иногда может противоположно быть и апатия. Поэтому вот родителям нужно все-таки быть более такими бдительными, если появляется именно эти симптомы, то нужно временно ограничить ребенка от компьютера. Но чтобы перенести, то есть такого закономерного, эмпирических исследований подтверждено пока не было, что если агрессия в игре, то агрессия обязательно в жизни. Ну вот если ребенок увлекается играми, допустим, с насилием, убийствами, это все же способ угу. сброса агрессии, угу. либо же признак жестокости? Но здесь тоже можно, это может быть как и сброс агрессии, может быть и жестокость, но может быть и, знаете, как середина равнодушия. То есть он поиграл и, опять же, переключился в реальный мир. Да, иногда дети отождествляют себя с главными героями персонажей, они действительно вымещают агрессию. Но если это будет ежедневно и длительно, естественно, это приведет к зависимости. Я хочу сказать, что буквально неделю назад мы ездили в компьютерный клуб, и Какое было мое наблюдение, что большинство масса людей была это мужчины зрелого возраста, совсем не дети. Угу. Что таких людей привлекает к играм? Угу. То есть это тоже можно проследить как не только интерес, но и некая зависимость. Кто склонен больше к зависимости? То есть, да, люди, которые более занижены самооценкой, и те, у которых нарушена коммуникация в семье. Если говорить о подростковом возрасте, потому что среди более взрослых людей, наверное, прослеживались и подростки, да, то угу. это одной из причин также могут быть проблемы самооценки подростка или же проблемы самоутверждения среди сверстников в коллективе. Других причин пока. То есть таких уже людей можно отнести к зависимым да, от компьютера? Ну, в зависимости, сколько они проводят. Если это занимает неотъемлемая часть и важное приоритетное место в жизни человека, которое человек не может заменить ничем другим, то это можно говорить о зависимости. Вот есть ли какие-то действенные способы, которыми можно отвлечь ребенка от игры, от компьютера вообще, чем-то занять другим, чтобы он как бы сразу согласился? Ну, здесь я могу сделать акцент, сразу согласился, такого уже быть не может, потому что вы сами сказали, что если это зависимость. То есть если это зависимость, то здесь родителям нужно набраться терпения, потому что одна зависимость, необходимо заменить ее какой-то другой, но более приемлемой. Самый наиболее такой эффективный способ – это искреннее такое вот действительно искреннее отношение к жизни ребенка и активное участие в ней, чтобы ребенок постоянно находился в общении. А вообще эмоциональная сфера и коммуникация только развивается в общении с близкими людьми, с родителями. Угу. Ну хорошо, тогда как правильно ограничить вот время использования компьютера ребенком, чтобы не спровоцировать конфликт между родителями? Это институт. в первую очередь, когда родители принимают решение приобрести вот эту вещь, для ребенка принести в дом первое то что необходимо сделать это научиться договариваться с ребенком то есть ребенок родитель говорит правила да сколько ребенок в какое время будет играть именно на компьютере только договоренность грубые запреты они будут только вести к протестам особенности в подростковом возрасте в детском возрасте это будет истерика потому что с самого начала должно быть правило пребывания за компьютером Спасибо большое вам, Нелли Ивановна. Я думаю, ваши советы обязательно пригодятся нашим телезрителям, и они ими воспользуются. Всего хорошо. вам хорошего. Всего доброго. До свидания. На этом я прощаюсь с вами до наступного тижня. Бажаю вам успехов и нехай у вас завжди все будет хорошо. До побачення.